сам виноват, и слезы лью, и охаю, попал в чужую колею глубокую. Я цели намечал свои на выбор сам, а вот теперь из колеи не выбраться. Крутые скользкие края имеет эта колея, я кляну проложивших ее, скоро лопнет терпенье мое. И склоняю, как школьник плохой, колею в колее с колеей. Но почему не имется мне нахальные условия, в общем, в колее нормальные? Никто не стукнет, не притрет, не жалуйся. Желаешь двигаться вперед? Пожалуйста! Отказа нет в еде-питье, в уютной этой колее. И я живо себя убедил, не один я в нее угодил. Так держать колесо в колесе и доеду туда, куда все. Вот тот крикнул, сам не свой, а ну пусти, и начал спорить с колеей по глупости. Он в споре сжег запас до дна тепла души, и полетели клапана и вкладыши. Но покорежил он края, и шире стала колея. Вдруг его обрывается след, чудака оттащили в кювет, чтоб не мог он нам задним мешать по чужой колее проезжать. Вот и ко мне пришла беда, стартер заел, теперь уж это не езда, а ерзанье. И надо выйти подтолкнуть, но прыти нет, авось подъедет кто-нибудь и выйти нет. Напрасно жду подмоги я, чужая эта колея. Расплеваться бы глиной и ржой с колеей этой самой чужой, и тем, что я ее сам углубил, и я у задних надежду убил. Прошиб меня холодный пот до косточки, и я прошел чуть вперед по досточке. Гляжу, размыли край ручьи весенние, там выезд есть из колеи спасение. Я грязью из-под шин плюю в чужую эту колею. Эй, вы задние, делай, как я, это значит, не надо за мной. Колея эта только моя, выбирайтесь своей колеей.